Речное дело приступает к своему следующему объекту. И на данный момент у нас демонтаж камина, который был произведен сколько-то лет назад какими-то псевдорабочими, которые взялись за эту работу. И в конце концов, через несколько лет произошел пожар. Здесь были пожарные, все это заливали, тушили. Каркас был сделан половина из дерева, мало изоляции. Ну, здесь можно видеть, даже если изоляцию положить, и то все это опасно. Здесь вообще не пойми как. Так что сейчас все это дело переделываем. Рабочие сняли уже старую облицовку.